Ну что ж, дамы и господа, мы вновь в студии Большого бокса завершился очередной поединок с участием Виталия Кличко. Наш чемпион отстоял свой титул, отстоял свой пояс. Можно соглашаться, что действительно бой получился очень трудным. Давайте вкратце сейчас поговорим вот о первой эмоции после поединка. Первые эмоции после поединка, ну, собственно говоря, то, о чем просили наши эксперты, они получили. Бой был действительно очень интригующим. Я думаю, что с того момента, когда Виталий в 2008 году вернулся в ринг, это был для него, пожалуй, самый тяжелый бой. Самый тяжелый бой. И победа, фактически, которую он добился, вот это, это в первую очередь благодаря опыту, огромному опыту победа по очкам. Мы тут в студии все безумно переживали за Виталия. И были несколько раундов, когда сердце ёкнуло. Пожалуй, не было такого боя вот, действительно за последние годы. Ну и можно говорить, наверное, о том, что, ну, возможно, учитывая возраст соперника, он отличался от предыдущих оппонентов тем, что практически весь бой прессинговал Виталия. Я думаю, что дело не в возрасте, а настрой боксера в его стиле ведения, в манере ведения боя и э, то, что у него в голове. Он вышел для того, чтобы победить. И он делал все на 200%, чтобы реализовать, реализовать свою мечту. Да, э, у него это не вышло, но э, простите меня за грубость, какую трепку он устроил Виталию, но это факты, это, в общем-то, видели. И... Уже буквально после седьмого раунда я всегда в каждом раунде э, делаю для себя какие-то пометки. В седьмом раунде я уже настолько начала переживать за Виталия, что ручка дрожала у меня в руке, и я уже никаких пометок не делала. Ну, вы знаете, Лина, вот вы сказали, вот, что в голове у Дерека Чесоры. Я, честно говоря, просто в шоке от той выходки, которую он сделал уже в ринге перед началом поединка. Я попрошу сейчас показать наших режиссеров фрагмент, когда перед началом боя вот, встретились друг с другом взглядом Владимир Кличко и Дерек Чесора. И я даже не знаю, как комментировать, что он сделал. Мы сейчас посмотрим это на видеофрагменте. Вот этот момент, и посмотрите, что э, вытворяет э, вот, э, Дерек Чесора э, с Владимиром Кличко. То есть, в принципе, тут, наверное, уже спорта не осталось, да? На самом деле, действительно, просто свинская выходка, как на мой взгляд. И я просто удивляюсь терпению Владимира, э, как ему удалось держать себя, чтобы не ответить при помощи там, кулаков, например. Вот, по крайней мере, это... Ну, я такое первый раз, честно говоря, вижу. Ну и мне еще, знаете, что понравилось, когда Виталий давал интервью после боя и его спросили вот про эту пощечину, про эмоции, он сказал, что да, это было, но я все эмоции оставляю за рингом, то есть это действительно, наверное, было очень важно сегодня. Как вы думаете? Я думаю, что это очень важно, потому что эмоции иногда захлестывают и ты выходишь из-под контроля, ты не контролируешь себя, вот. Мы видели здесь пару моментов, когда Виталик шел в размен э, с Чесорой, и это ну, не в его пользу. Что было для него крайне опасным. Это и очень вот опасно, в да. таких небольших эпизодах как раз вот тут, наверное, немножко эмоции его и захлестывали, потому что Чесора явно хотел навязать ему вот да, этот обмен, такой, рубку. Все правильно. И если бы он бы не, у него просто не было никаких шансов вести другой бой. Поэтому он устроил прессинг. Спустя 4-5 раундов, он начал просто идти без ударов, сближаться с ним, чтобы сократить дистанцию для того, чтобы подойти и ударить. Тем, тем, тем самым Виталия нагружал физически, чтобы он устал потратил много сил, энергии в передвижении, в остановке его. Он сближался и пытался просто нанести именно удар. Вот нам сейчас покажут фрагмент поединка, где показалось, что Чесора задел локтем Виталия Кличко. И вообще, кстати, Дарик говорил перед боем, что он будет использовать какие-то грязные да, запрещенные приемы. Я... И, честно говоря, знаете, я когда смотрел, я переживал вот за эти опасные движения головой, чтобы не было рассечения у Виталия. А, да. Было буквально пару таких наскоков, где кстати очень грамотно э, эти наскоки были в исполнении Чесоры. Он голову свою опускал э, ну как Оборудок, бы достаточно да, низко. И шел э, практически в часть на сближение очень резко. И Виталия бы он посел, потому что Виталий выше, а сам бы особо не травмировался. То есть это, я думаю, что такие вещи даже отрабатывались на тренировках при ну, подготовке. Ну, честно говоря, вот после тех выходов, которые было на взвешивании и было с э, mm -hmm. Володей перед боем, я думал что вот грязного бокса со стороны Чесоры будет намного больше и я опасался о том что виталий может получить и сечку какую то и травму благодаря тому что Чесора вел бы себя в ринге действительно грязно мне показалось что не так много было опасение но не так много все таки Чесора победить хотел не за счет грязного бокса я совершенно согласен с сергеем действительно я также ожидал гораздо больше грязи в ринге. Грязи в ринге было немного. Для такого напряженного поединка, для 12 раундов, откровенно, немного было грязи. Это, в принципе, ну, можно сказать, немножко сглаживает поведение, если так можно выразиться, да, до, до боя. Потому что все-таки в ринге и Виталий, и Чесора были, скажем... Знаете, мне показалось, норм нормальными. что если анализировать такое с спортивной точки зрения, безусловно, этот бой был сложный и для Виталия. Он очень честно сказал об этом после журналистам. Но также важно говорить о в общем, человеческом полном превосходстве. Потому что действительно с точки зрения и поведения Виталия, и с точки зрения поведения Владимира, мне кажется, что это настолько безупречно, что просто даже бывает как-то вот думаешь, что действительно, как же сложно удерживаться на спортивной высоте и быть при этом такими джентльменами, а британским согражданам, я думаю, ну вот как им тут?